Заднюю час подскажите, пожалуйста. А, согласно кабинета министров 11.37 не соответствует. Там, может данную Я... и... а, Согласно 11.37 кабинета министров Украины по утвержденным служебным просвещениям. Секундочку. Сек... Как у вот вас там? Анатолий. Анатолий, секундочку. 11.37 должен быть. Давайте э... остановиться. Нет, мы тут будем стоять. Ну, нет, мы тут будем стоять. Ничего страшного, не убьют нас. 11.37, мужчина, э, как вас поба... По отцу? Андрей Олегович. Андрей Олегович. Должен быть э, серый пластик и сзади написано синими буквами службового посвящения. У вас его нет. Это то, що моя держава видала. Если у вас есть какие-то скарги, можете обратиться до Міністерства. Да, нет, не, у вас просто мандата, у вас не мандата нет. Вы военный, вы признаете Конституцию Украины? Да. Да? да. Нет, скажите, я признаю Конституцию Украины. Естественно, все ее при... принимают. Статья 17 Конституции Украины гласит, военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод граждан Украины. Вы меня остановили. Я вас спросил, вы на меня за... на министра, как вы правильно? В Конституции Украины 17 статья. Вы не имеете О, права давай. меня ограничивать ну, в правоохранительстве. Секундочку, по одному. Донее, вас, вы меня спрашиваете? Вы, На каком основании вы меня спрашиваете? В курина, вы меня я гражданин, вы, вы служебный чиновник. Я так так я живу, так, вы как гражданин меня спросили? Я вы с вами как, вы я как гражданин меня спросили? Я сейчас, сейчас. Я Я громадин. мимо проходите. Да, мимо. Это так. Я службовец, я військова комендатура Криворізького района, да. старший солдат Волк. Будь ласка, придавите свой військово документ, або резерв плюс. Еще раз покажите документы, не заснял. Нет, заснимать я не дам. Почему? Ну, ну как потому? Потому что, это Ну службовое посвящение, ну, это не ваши персональные данные Это службовое посвящение вот Вам я дам ознакомиться Хорошо, не покажите, Но я не, не буду пишут. снимать не Я в сторону, вот Потом. на Анатолия э -э -э Бумажка службового посвящения особо уповноваживает вручать повестки Выдано Вовк Евгений Володимирович. Э -э -э Безнамерное а вы военный? Так точно. Соответственно, статьи 17 Конституции Украины. Военные не имеют. Я не надо перебивать. Военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод граждан Украины. Все. Вы меня остановили. Вы меня остановили. Вы уже ограничиваете. Так, короче. Uh... Подождите, Можно? подождите, ребят, минуточку. Можно тартувать по разному по Нет, 17, можете... конституция этот, если да, а, что-то вы курите, то есть вы ну как? Вы вообще в адеквате. В адеквате. В адеквате. Понятно. В трех контузий, я думаю, в адеквате. Я еще Нет. и не такая могу сделать. Ну понятно, хорошо. Задерживайте. Я вас не запрыгну. Дивитель. А По-перше, что вы являетесь действительно громадянином Украины. Все, Все, до я свидания, ребят. Полицейский может задерживать. Он меня не задерживает. До свидос.